Меня зовут Диана, мне 11 лет. Я начинающий видеоблогер. И я хочу рассказать, как я отдыхала этим летом. Я слетала с бабушкой в Сочи. Я видела медуз, дельфинов. Отдыхаю у бабушки с лета. Мы слетали в Сочи, а потом я приехала сразу к ним в деревню. Мне очень здесь нравится. Здесь каждый день жара. Отдыхаю. Я нашла себе много-много новых друзей. Я отдыхаю здесь с самого начала лета. Ну и вот, я отдыхаю и снимаю влоги. Мне здесь очень нравится. Моя бабушка очень веселая и добрая. Мы с ней отдыхаем. Она мне разрешает купаться, гулять. Гуляю я здесь до 11. Отдыхаю и встаю в 12 часов дня. Могу не спать хоть до скольки. Гулять тоже. Здесь много чего интересного. Пальчик вверх. Подписывайтесь на мой канал. И не забывайте смотреть мои видео.